Спасибо вам за то, что переживали за нас, учили нас правильным вещам, поступкам, подталкивали к верным решениям, берегли и защищали. Спасибо вам за то, что вы просто наш самый классный руководитель. Вы помните желтую осень, когда мы пришли в первый класс, и первый звонок, колокольчик волшебный, для нас прозвенел в первый раз. Для нас прозвенел в первый раз. Первый учитель и добрый, и строгий, он всегда у нас станет в сердце. Младшие, мы в школе стоим на пороге, пятый же класс открывается дверца. Будем учебу опять покорять, будем по вам и, конечно, скучать. Скажем спасибо мы вам от души, выросли ваши птенцы на мыши. На мамы банты поправляли, слезинки роняя из глаз, а мы на отлично учиться мечтали, чтобы порадовать вас, чтобы порадовать вас. Учитель, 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 хоть годик еще получите. Большое спасибо вам, учитель, за то, что в жизни дали старт, смогли привить любовь к науке, любознательность в делах. Желаю вам добра и счастья, за помощь вам спасибо. Не повезло у вас учиться, об этом смело говорю я всем. Сколько было у Романа карамелек двух команд? Если было две в одном, ровно столько же в другом. Четыре. Ну а кто расскажет, а как нашли четыре? Ну давай. Потому что два плюс два будет четыре. Так, пожалуйста, Гагазин. Сколько? Уже у трех плюс шесть. Сколько? Шесть. Шесть. А как нашли? А как нашли? Как, Саш? Шесть. Как нашел шесть? Кать, как? Три, два, два и два. Да, потому что у каждой мышки что? По два ушка. Это два плюс два плюс два. Хорошо, дальше. Дружно в уроке живут, и без дела не снуют. Три несут травинку, два несут иголки. Сколько их подъем? Сколько? Пять. Пять. А как нашли? Потому что три плюс два равно пять. Молодцы. Дальше. У куклы пять нарядных платьев. Какие нынче надевать? Есть у меня для куклы шесть. Свяжу и платье будет шесть. Молодец. Стала курица, шесть маленьких цыпляток, желтых пять и черных пять, а всего их десять. Он забыл. Ладно, а как нашли десять? Не люблю лечение, обожаю перье.
как найти слова достойные, как сказать без лишних фраз, что мы очень благодарны вам, что мы очень любим вас. Да, мы взрослеем с каждым днем, с собой в дорогу мы возьмем советы ваши, все уроки, входя во взрослый мир широкий. Учится нам расставаться после третьего класса. Учитель, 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 за шалости нас уж простите, пожалуйста, нас уж простите, учитель. Андрея Владимировна, спасибо, что учили, терпели меня 4 года. Спасибо, что мы учили читать, писать. Я никогда не забуду вас, как свою первую учительницу. Наталья Владимировна, хочу вам сказать огромное-огромное спасибо за ваше гигантское терпение и сказать, что мы вас всех очень-очень. Вы помните желтую осень? Пришли в первый класс, малыши. Спасибо вам, учитель, за труд нелегкий ваш, за то, что все уроки, как высший пилотаж, за все терпение ваше, к ошибкам тут и там. Простите, что порою бывает тарарам. Но знаете, мы вас ценим и очень любим вас. Вам очень благодарен весь наш веселый класс. Букеты цветов вам с улыбкой дарили от чистой детской души, от чистой детской души. Дорогая Наталья Владимировна, спасибо вам, учитель наш. Мы класс хороший с вами ваш. Пришли мы вовсе малышами и подрастали рядом с вами. Ругаете нас иногда, но это тоже не беда. Ведь вы учитель наш любимый, единственный, неповторимый. И солнышко нам улыбалось, своим согревая теплом. Спасибо вам, что научили меня читать, считать, писать. И столько знаний подарили, словами и не описать. Желаю вам мне вдохновения, чтоб только радость нес вам труд. Пусть лишь приятные мгновения детишки в школе принесут. Мы в жизненный путь непростой отправлялись под вашим надежным крылом, под вашим надежным крылом. Учитель, учитель, учитель. Дорогая наша Наталья Владимировна, вы первый наш учитель на века, и вас мы не забудем никогда. Крепко научили нас писать, читать, крепкие ягодки считать. Спасибо, что тепло с добром дарили, все свой язык и свой подход к нам находили. Летят неумолимо дни, недели и года, ваш труд мы точно не забудем. Хоть годик еще получите, не хочется нам расставаться. Без вами, так примите же от нас уважение и признание в том, что любим сильно вас. И спасибо за работу, мудрость, строгость, доброту, за сердечную заботу, за надежду и мечту. Да нас уж простите, учитель. Матери, великий праздник для всех времен, для всех веков. Для каждого он очень важный, и выразить порой не хватит слов. День матери, день всех любимый, день первозданной красоты. Он во всем неповторимый, ему обязан жизнью ты. И опустись ты на колени, и руки матери согрей, избавь ее от огорчений, она нам в жизни всех милей. Говори почаще, мама, на сердце будет ей теплей, и в этот день прекрасный самый, ее ты лаской обогрей. Как найти слова достойные, как сказать без лишних фраз, что мы очень благодарны вам, что мы очень любим вас. Да, мы взрослеем с каждым днем, с собой в дорогу мы возьмем советы ваши, все уроки, входя в дорогу мы возьмем.
хотя бы взрослый Нина Широкий. Спасибо вам за ваш труд, за терпение, за заботу и даже за строгость. Мы никогда вас не забудем, ведь вы родной нам стали, как семья. Мы будем помнить вас всегда. За шалости нас уж простили.